нахожусь в самом центре Чикаго, там, где город практически соединяется с озером. Это основная улица, которая отходит от озера, там за бугром озера, и уходит вглубь штата. Вот это красное здание, это High Chicago Hostel. Возможно, я там буду жить. Сегодня денечек не такой солнечный, но жить можно. Ноги, главное, сухие. Интересные скульптуры металлические. Машины здесь так себе. Обычный ширпотреб, к которому мы привыкли. Но есть, конечно, и красивые, большие, новые, там, Cadillac Escalade или Chevrolet Camaro. Это полицейская машина.